Так, ребят, сегодня у нас 19 ноября. Сейчас находимся на избе. Жутчайший просто ветер. Валит деревья с корнем. Вот одно из них. Вот оно. Выворотило вот прям корень. Вы представляете, до корней С ума сойти. вот такую Вообще вот просто выворотило дерево. Там еще, наверное, штуки 4 валяется. 12 больше. С утра, как в 3 часа ночи началось все это дело. Мы из-за ветра этого и из-за падения деревьев проснулись аж в 7 утра. И вот оно, дерево лежит, оно в воду. В воду уходит. В воду свалилось, короче. Пошел снег. Ну, ветер вообще жутчайший просто. Кто знает нас, тот поймет.